Напевно, кожному у дитинстві хочеться, хоч ненадовго стати дорослим, відчути себе головним у родині або серед своїх ровесників. Цей незвіданий світ такий цікавий, і здається, що мамам і татам можна так багато, наприклад, не вчити уроки, купляти що заманеться. Але виявляється, все не так просто. Для того, щоб придбати якісь речі, потрібно заробити гроші. А як це робити? Як економити, щоб вистачило на все необхідне? Навіщо потрібні банки, що таке кредити та депозити? На всі ці питання учні 4-го Б класу загальноосвітньої школи номер 30 поступово отримують відповіді. Вільне від навчання час вони проводять цікаво і з користю. В ігровій формі діти ознайомлюються з економічними поняттями. За декілька уроків вони дізналися багато чого цікавого. Познайомившись з історією зникновіння грошей, ми розуміли, що вони в суспільстві намного позже, чем между людьми начались экономические отношения. Например, торговый. Сначала люди обменивали разные предметы и продукты на необходимые им вещи. Например, соль на зерно. Теперь мы знаем, что деньги – это своеобразный товар, который мы можем обменять на любой другой товар. Каждая бумажная денежная купюра или монета имеет свою стоимость. А валюта це денежная єдиниця любой страны. І діти, і вчителі, і батьки знають, що цей клас не зовсім звичайний. Вірніше це не зовсім клас, а місто, яке називається сонячне, де навчаються дружні діти. У них існує і своя особлива валюта, яка називається економіки. Таким чином, хлопчики і дівчатка з раннього віку вже дізнаються, як грамотно розпоряджатись з грошима, а допомагає їм у цьому Галіна В'ячеславовна Абрамова. Незважаючи на те, що економіка наука непроста, діти освоюють її ази легко завдяки іграм, через які стає зрозуміло багато чого складного. Допомагають дітлахам і герої улюблених мультфільмів, які теж стикаються зі схожими проблемами, де взяти і як заощадити. Шарик. Войдите Вставайте, у нашей коровы теленок родился а -а -а, От моей коровы какая польза ну, Вот что, друзья, давайте-ка его в дом заберем угу. и маму в дом, только мамы нам не хватало А вот интересно, чей он? Как чей? Он наш. А вот и не наш. Корова у нас чья? Государственная. Мы ведь ее на прокат взяли. Значит, и теленок государственный. Шарик, Шарик, помолчи, пожалуйста. Коров государственные. А все, что она дает, молоко или телят, это уже наше. Вот ты, дядя Федор, сам посуди. Вот если мы холодильник на прокат берем, он чей? Государственный. Правильно, дядя Федор. А мороз, который он вырабатывает, чей? Мороз наш Мы его для мороза и берем Ну, брали-то мы одну корову, а теперь у нас две получилось Шарк, по квитанции корова рыжая одна Да Брали мы ее одну по квитанции Сдавать будем одну, чтобы не нарушать отчетности Вы не пойму я, чего вы спорите ты ж Матроскин собирался корову мы совсем покупать. Вот и бери на совсем с теленком. Я со своей муркой ни за что теперь не расстанусь. Я і так щаслива, а тепер в два рази щасливі стану саму все. У мене дві є. Одна з найулюбленіших ігор учнів на тему економії сімейного бюджету найраціональніша родина. Ось як вони це роблять. Можливо, наші маленькі глядачі теж захочуть спробувати. Ми повинні підсчитати доходи сім'ї, то зарплату, пенсію, да стипендію. написать всего доходов семьи и потом уже подсчитать сумму наличных доходов. Именно деньги, которые у вас имеются, да, купюры. Есть денежные купюры? Есть. Потом достать листочки, где у вас изображены расходы и распределить согласно вашим имеющимся доходам эти расходы. Понятно? Приступаем. Спикеры, распределите, пожалуйста, роли. на четыре человека, на 4... Поход театр, на 4 человека. поход в театр, на воду, на такси. А на воду, на воду вы сколько? На каждого человека? Да. На 4... да. На 4, да. А как у вас семья называется? Шаталины. Шат. Шат. Они были миллионерами, мы, мы расходовали на питание 1800 гривен, на поездку в лес 300 гривен, квартплата. 80 гривен, электричество 150 гривен, газ 120 гривен, тепло 450 гривен, мобильные телефоны 80 гривен, папе и маме. Нам в школу не разрешают носить телефоны. Поэтому мы своим дочкам тоже не купили. Экономичные занятия подобаются не только детям, а и батькам. Они считают, что такие знания корисні и поддерживают их захопление. У меня сын Платон, мы всей семьей играем такие игры вот экономического характера. Ну вы знаете там монополька, общеизвестная у нас распространенная и, и похожие такие игры. В общем, это польза огромная. Это формирует развитие экономически грамотного человека. То есть они уже применяют это в своей жизни. Новые термины, которые появляются, они уже умеют ими оперировать. Начинают разбираться вот в тех терминах, которые нас окружают каждый день. Не задают мне много вопросов. Мама, что такое банк, что такое кредит? Он уже это все почерпнул здесь в школе. Меня сын приходит со школы и говорит: "Мама, у нас сегодня был этот урок. Давай я тебе помогу составить бюджет, семейный бюджет на месяц". И вот он мне рассказывает, в общем, как нужно распоряжаться деньгами, как нужно. Я могу тебе помочь, как правильно все распределить, чтобы в конце месяца у тебя даже там что-то где-то и осталось. А в любом случае уроки проводятся в игровой форме, то есть детям это понятно и доступно. Благодаря руководителю они Знакомиться с специальностями, профессиями, которые не банальны, не избиты, вот и пробуют себя в этих профессиях. Вот. Вообще появление экономического кружка на базе нашей школы, на базе нашего класса, я думаю, что способствует развитию логического мышления. Дети знакомятся с современными понятиями и реалиями. Жители казкового солнечного места и сами очень полюбляют каски. За мотивами найулюбленіших разыгрывают невеличкі сценки. Сейчас мы посмотрим урывок из мультфильма, на примере которого дети познакомились с новыми понятиями. зачем балдак нам залез? Как зачем? Вы не платите оброка. И не помните, не помните положенного срока. И, И не, не помните, помните, не помните, помните положенного, положенного срока. Балдушка, погоди ты мой, седьмой оброк с а ты получишь вскоре. Погоди, вышлю к тебе я внука. Є ще одна цікава гра, в яку можна грати з друзями або у сімейному колі. Вона також формує економічні навички і вміння працювати у команді. Герої нашої програми розкажуть, як вони це робили. Мене назначили директором. Я отримав умови, завдання, матеріали для гри, назначив бухгалтера і касира. Останні хлопці моєї групи були спеціалістами по позготовленню сніжинок. Бухгалтеру я видав відомості. кассиру лист кассовой книги и деньги, которые я получил в банке. Всех работников обеспечил инструментами и заготовками для изготовления товара. Меня назначили кассиром. Я принял деньги и пересчитал их таким образом. Номинал по одному экономику 16 купюр, по два экономика 10 купюр, по пять экономиков 2 купюры. Всего в кассу поступило 46 экономиков. Эту сумму я записал в листе кассовой книги. Я была бухгалтером. Получив ведомость для начисления заработной платы, записала фамилии и имена сотрудников фабрики. Перенесла в нее по временные оклады директора, бухгалтера и, и кассира. Специалистом по вырезанию снежинок была установлена сдельная оплата труда. Директор приносил мне вырезанные снежинки. Я внимательно считала и записывала их количество в соответствующие графы. После подсчета всех итоговых сумм я поставила подписи и передала ведомость кассиру. Согласно ведомости, я выдал заработную плату всем сотрудникам предприятия. Эту сумму я отметил в листе кассовой книги. Почитал остаток в кассе... Нет. Подсчитал и сравнил остаток в кассе, и сравнил с наличными деньгами. Подсчеты оказались правильными. Заполненные ведомость, лист кассовой книги и остаток наличных денег я передал директору. Я была специалистом по вырезанию снежинок. Мне определились дельную оплату труда. Я работала быстро и аккуратно, и все время считала, сколько экономиков мне должны заплатить. При получении зарплаты я убедилась, что ее начислили верно, и внимательно пересчитала выданные деньги. Когда, когда всем сотрудникам предприятия выдали заработную плату, я очень удивился оказалось, что хороший работник может заработать больше, чем директор. Мы потрудились не зря, изготовили замечательные снежинки, которыми украсили класс к празднику и поняли, что результат деятельности предприятия зависит от правильной и слаженной работы всех сотрудников. Мы еще раз убедились в том, как важно для людей любой профессии уметь быстро и правильно считать. Такі факультативні заняття з економіки – ноу-хау, та діти сприйняли їх легко. Вони самі розуміють, що ці знання їм знадобляться у дорослому житті. Мне нравится, что мы учимся как бы, ну, как, как в жизни, чтобы в жизни нам было легче ну, осваиваться. Мне больше всего нравится на таких уроках то, что мы играем, вместе работаем, мы понимаем, как бы, ну, как зарабатывают родители деньги, и э, тратим на газ, на тепло, на интернет. Вот. Я узнала, э, как, как надо зарабатывать деньги. Как... Э, Работают родители, чтобы, например... Эм заработать определенную сумму. Мы много чего узнали про депозит, про кредит, про деньги. Мы узнали, как зарабатывают мама с папой. Для этого им надо немножко понервироваться, конечно. В школе экономики мы учимся тому, как правильно распоряжать деньги, чтобы в реальной жизни нам было не так трудно. Теперь, когда эти дети знают, как нелегко зарабатываются деньги, они никогда не станут жертвой таких, как пани Белоду. Люблю детишек, которые вопят. Хочу то, хочу это. Дети плачут, а родители платят. Каждая детская слезинка — это монета. Ах, мне было бы так одиноко без моего миллиона. Главное своего не терять.